Автомобілісти знають, що Державтоінспекція за допомогою радару легко може визначити швидкість рухомого автомобіля. Якщо проводити аналогію з цим, то в сучасній медицині замість такого радару використовуються ультразвукові сканери, які працюють на тому ж принципі. Тільки в останньому об'єктом виміру швидкості служить не автомобіль, а рухома по судинам кров. Таке дослідження називається доплерографією. Доплерографія дозволяє детально вивчити характеристики кровотоку, судити про прохідність судин. наявности, або судности аномалий их розвитку. доплерография это один из методов ультразвуковой диагностики часть его скажем так ультразвуковая доплерография она в общем-то где-то начала развиваться в конце только прошлого столетия но сейчас эти новые технологии достигли очень такого высокого уровня и на аппарате который мы вот имеем здесь в центре ультима это, в общем-то, не только доплерография, это дуплексное и даже триплексное сканирование. То есть аппарат объединил в себе самые современные технологии. Ультразвуковая доплерография позволяет обследовать сосуды, то есть движущиеся элементы. Поскольку кровь по сосудам движется, поэтому доплерография применяется в основном для сосудистых исследований. Хотя сейчас есть и тканевой доплер, вот он здесь тоже имеется, режим 3D, дает он очень хорошую информацию о состоянии сосудов, позволяет проследить кровоток практически по всем сосудам крупного, среднего и мелкого калибра. И определить состояние сосудистой стенки, то есть насколько развиты патологические процессы, такие как, скажем, атеросклероз. Поэтому это исследование применяется и в кардиологии для оценки развития степени атеросклероза, прежде всего, церебральных артерий. медико-діагностичному центрі АРС кольоровий ультразвуковий доплер використовується не лише для діагностики, але й для оцінки ефективності проведеного лікування для визначення тактики лікувальних заходів консервативних або операційних. Завдяки чіткій діагностиці, що отримується в ході доплерографії, лікар має достовірну інформацію про стан різних органів і систем пацієнта. Зокрема, цей вид обстеження рекомендується пацієнтам з частими головними болями невідомої причини запамороченням, схильністю довго. Втрат... из ведомости при риск рухах рухах измене положения тела ипертонених воробий и ожирине я на этом аппарате смотрю сосуды кровоснабжающие головной мозг это сосуды шеи и ветви которые разветвляются внутри мозга плоть где-то до диаметра 2-3 миллиметра позволяет оценить состояние этих сосудов, позволяет оценить их реактивность, то есть как они реагируют на потребности организма. Если диаметр сосуда, скажем, нормальный, стенка его хорошая, но в то же время он может работать не так, как нужно организму. То есть в какой-то момент человек, человеку требуется большее количество крови, когда какие-то отделы мозга начинают работать то сосуды должны обеспечить этот приток крови, то есть они должны расшириться, чтобы кровь поступала в том количестве, в котором нужно. Если сосуды расширяются избыточно, опять-таки избыточное количество крови, опять-таки это патология. Так вот, применение функциональных проб позволяет определить и вот эту вот реактивность сосудов. Ну и основное показание это, конечно, органика, это какие-то сужения, закупорки, тромбы, это бляшки, сосудистые опухоли, артериовенозные мальформации, которые, в общем-то, требуют хирургического лечения. Очень часто человек об этом не знает, беспокоит его. Ну, головний болі, скажем, а патології йдуть більш серйозна, яка требує лікування в нейрохірургічних клініках. Ультразвукова доплерографія досить широко використовується в діагностиці варикозного розширення вен нижніх кінцівок. Сучасна апаратура дозволяє швидко і точно визначити прохідність глибоких і поверхневих вен, швидкість кровотоку у венах, а також оцінити роботу венозних клапанів основну причину розвитку захворювання. А цього цілком достатньо для того, аби встановити правильний діагноз при варіко. І виробити раціональну тактику лікування, тобто визначити, чи потрібно проводити склеротерапію або оперативно втручання, чи обмежитись консервативним лікуванням. Крім того, ми Актуальна проблема – це ноги, тромбози, тромбофліти, себе хірург на современном уровне не возьмется оперировать варикозную болезнь, не имея данных ультразвукового сканирования вен нижних конечностей, потому что результаты операции могут оказаться не такими, как хотелось бы. То есть это исследование позволяет определить объем хирургического вмешательства. В данном случае очень важно удалить все то все те венки, где несостоятельны клапаны чтобы избежать рецидива. Кроме того, большая проблема – это атеросклероз сосудов нижних конечностей. Это чаще всего у пожилых мужчин, когда бляшка атеросклеротическая суживает сосуд или полностью его закупоривает, и человек испытывает боль при ходьбе в ногах он вынужден остановиться. Там, если он пошел чуть побыстрее, он вынужден остановиться, потому что крови поступает мало, и мышцы не, с... не могут работать в условиях недостатка кислорода. Так вот этот метод позволяет определить уровень сужения, степень сужения и функциональное состояние с самих сосудов, потому что там могут быть развиты обходные шунты, коллатерали, то есть бляшка может быть большая, но человек довольно проходит большое расстояние. То есть может эта методика позволяет решить экспертные вопросы, оценки Трудоспособності, інвалідності і прочее. до того ж при скаргах на хронічні болі у верхніх і нижніх кінцівках метод ультразвукової доплерографії дозволяє досить точно провести диференціацію між захворюваннями судинної системи та захворюваннями опірно-рухового апарату. І звичайно, якісно проводити таке обстеження має лише висококваліфікований спеціаліст. Я почала займатися тимтодікою 96-му году. В общем, то первая в Полтавській області. на самом э, таком, скажем, простеньком аппарате, который сейчас за, называют слепой доплер, загадка для интеллектуалов. То есть, если сравнить вот современный аппарат, вот этот ультима с моим, ну немецким, скажем, тоже неплохим аппаратом, то, конечно, возможности этого аппарата намного больше. То есть, если там Ми шлікабивод в сліпу. То тут я вже вижу, куди направляю ультразвуковий луч, і вероятності шибок, звісно, намного менше. На завершення слід додати, що для ультразвукової доплерографії характерні простота виконання, абсолютна безпечність та можливість багаторазового застосування. А в ряді випадків цей вид обстеження виступає як найнадійніший та необхідний метод встановлення діагнозу, що дозволяє лікарям вчасно призначити лікування та покращити його результати. іноді рятуючи життя пацієнта.